Здрасте, с вами Котоплеер. И сегодня я и Battlecat. Это будет молчаливый ролик, но зато по Battlecat первое видео. Ну вот, здесь максимум двоих можно, кстати. Вот их выбрал. Они сильненькие. Ну, по крайней мере, имба вместе. Ну, не против них. На. Понял. Вот еще можно его. Пэм. Пэм. Ну, в принципе, то и все. Я могу просто сейчас подкачнуть на вот него. Уберу первого. Я на него кликаю. Второй раз. И вот третий. Попробую, как можно больше разговаривать. Ну вот. Кстати. Да. Есть. Так. Ага, понятно. Здесь как тикет дают. Ну, ладно, заплачу. Ласки. Ну, вот. Кенгуру? Они надо мной издеваются, да? Ну, хорошо, ты что, спить хоть взял. Слон. Точно издеваются. Как я их выиграю? Давай! Выиграл. Нет. Я проиграл. Видно сразу. Ну же, давай, копись. Ох, ну хоть он. На. На. Да. Мне кажется, или я проиграл? Я однозначно проиграл. Что? Ладно. Мне тогда же лучше. Нет. Уйди, слон. Прям хорошо пошло. Ну, в принципе. Ну, давайте попробуем все это решить. Хотя, в принципе, зачем мне обе расставить? Во-первых. Во-вторых, как? Ура, котикет! Yes! Ура! Открой его. Пригодится. Ну, давайте. Что выпадет? Ну, хоть он. Не буду продавать, он мне нужен. И пригодится. Ведь я всех самых первых обычных. А что это все? Вот, самых первых обычных вкачиваю до самого конца 30-го. Кто решил?
Давайте. Спид взял. По коням. Как мне вообще эту бабочку выиграть? О, идеально. Давай, бей, кот. Шо? Ну шо себе? Ну нафиг. Ого, мне конкуренты не нужны. Я тут вообще-то... Ну ладно. Мне тогда живут. Интересно, что мне за это дадут? Хоть сколько-то XP должны дать. Жаря не идет. Дурик, уйди. Как мне тебя выиграть? Да я уже проиграл. На вот тебе лазер из глаз. Пэм! Дэмс. Мне там не было, все же должно быть. Так что я пошел куда-нибудь в другое место. А, что, все? Да, все. Что, я могу сюда? Надеюсь, что... Ну, и... Я все-таки не могу. Ну... Коротенькое видео, так что... Всем спасибо за просмотр. С вами был Battle Cats, Котоплеер, коты. Весь Battle Cats, мои оберы. Всем пока. Первое видео по Battle Cats. Ну, здесь не было что делать. Я просто не знаю, что.